Отогреваешь, защелкиваешь. Вот там вот не игровая как бы зона. Тяжелее. Ребят, смотрите, у нас начинается подготовка к сезону игр на открытых пространствах. Собственно, игры эти уже пошли вовсю. Поэтому мы постепенно уходим от тактик в помещениях, хоть и продолжаем сейчас заниматься в помещениях. Мы уже будем отрабатывать то, что работает в основном на природе, и на открытых участках. Автомат ведется вот так вот, либо вот так вот ведется. Вот так вот, когда ведется, это сразу стрельбовоз. С бедра, как говорят. Но лучше всего всегда вести прицельную стрельбу. Когда вы идете, вы наступаете всегда с пятки на носок. Всегда смотрите на ветки. Главное, никогда не хрустеть. Идти тихо, и чтобы вообще никто не полил. Сразу на изготовку, да? 2 выстрела сделали. Второе. 2 выстрела сделали. Дальше кувырок. 2 выстрела сделали. Кувырок когда исполняется, ребят? Пистолетом все проще. Он под себя поджимается. Здесь же ствол чуть-чуть в бок и плечом накидка. То есть, чего? И сразу стоит. Вот получается. Ясно? Кто сможет, попробовать. Делай раз. 2. 3. Лежа на спине. 4. Лежа на животе. 5. Сидя. 6. Встали. 2 выстрела. Подавление противника. Команда готова? Готово. Начали! Начали! Минус! Минус 1. Середина щит. Справа. Справа. Один в дальний. Передо мной щит 1 сидит. Прям щит передо мной сидит. Подкрути магазин, чтобы патроны поступали. Воздухом стрелять не будет. Минус 1. Минус 1. Минус 1. 1 остался. Щит справа свободен. Ребята, проходите. Вперед идите, вперед, вперед. Вот, щит прямо. Маш, щит 3, прямо, который. Я пойду в дом. Маш, щит 3, вон там. Смотри. Прикрой! Дим, прикрой! Давай, давай, давай. Перезарядка! Принял.
Пока не убей, правда. Т-500. Это какая марка? Я не помню. У него регулируется яркость? Да. Вот это и надо, потому что иной раз в темноте слишком яркий мешает. Сделаем. Держи. Ваша четверка. Смотрите, короче, я буду идти вдвое, я буду идти второй. Первый, значит, садится под дверью. Вы смотрите, более-менее хоть как-то там высовывается, смотрит, где кто расположен. Примерно говорит, на какую сторону бросать, я бросаю, и там уже идем на штурм. Давай. Старт! Понял. Короче. Русские не сдаются! Тогда иди вперед! Русские нахуй вперед! Родину за Сталина! Какого ты в окопе отсиживаешься? Заградотряда на тебя нет, суки! Вперед! Подавляй окно! Проходи сверху! Уби! В окне никого. Да. В окне скрывай, держись. Окно держим. Пошел. Давай. И вперед! Держим окно. Не забывайте, что здесь сидит заложник, Так. Окно держу. Подави. Давай. Все, давай. Ну, готовы? Готово! Дальше. Поехали! Левое окно! Подавите их! Подавление сделаем. А? Займите дверной проем. Слушай, Яр, ты не можешь стрелять через эти проемы, там забор. Мы стреляем только через эту дверь. Подтягивайся к двери, там если чисто все, занимайся. Залить задачу. Убил. Леха, держи, занимай его. Хорошо простреливай. Не высовывайся сильно. Слушай, наконец-то я это там сниму, а?